что ты жадно глядишь на дорогу в стороне от веселых подруг. Знать, забило сердечко тревогу, все лицо твое вспыхнуло вдруг. И зачем ты бежишь торопливо за промчавшейся тройкой во след? На тебя, подбоченясь красиво, загляделся проезжий корнет. На тебя заглядеться не диво, полюбить тебя всякий не прочь. Вьется алая лента и грива в волосах твоих черных, как ночь. Сквозь румянец щеки твоей смуглой пробивается легкий пушок. Из-под брови твоей полукруглой смотрит бойко лукавый глазок. Взгляд один чернобровый дикарки, полный чар зажигающих кровь. Старика разорит на подарки, в сердце юноши кинет любовь. Поживешь и попразднуешь волю, будет жизнь и полна, и легка. Да не то тебе пало на долю, за неряху пойдешь мужика. Завязавши под мышки передник, перетянешь уродливо грудь. Будет бить тебя муж-привередник и свекровь в три погибели гнуть. От работы и черной, и трудной отцветешь, не успевши расцвесть. Погрузишься ты в сон непробудный, будешь нянчить, работать и есть. И в лице твоем полном движения, полном жизни появится вдруг выражение тупого терпения и бессмысленный вечный испуг. И схоронят в сырую могилу, как пройдешь ты тяжелый свой путь, бесполезно угасшую силу и ничем не согретую грудь. Не гляди же с тоской на дорогу, и за тройкой во след не спеши, и тоскливую в сердце тревогу поскорей навсегда заглуши. Не нагнать тебе бешеной тройки, кони крепкий и сытый, и бойкий, и ямщик под хмельком, и к другой мчится вихрем корнет молодой.